We played hard. We fought to the end. Uh, a few mistakes that we could have corrected. At the end of the day, uh, I'm proud of the team effort, and uh, I'm just glad we, we played hard for each other. But I wish it could have been a better outcome. Sorry, the team today played на So, unfortunately, we lost the game. A few young players we dropped at the end of the game, and we didn't manage to get them And what was for team. тренера ПК «Политехника Галичина» Кирилла Ну, я хочу поблагодарить, во первую команду, которая билась до последнего, и у нас были все шансы победить. Если убрать свои ошибки, невынужденные, наверное, мы бы победили. Но, к сожалению, баскетбол такая игра, где, если бы все играли без ошибок, наверное, не было бы забитой головы. Сегодня, ну, больше, скажем так, повезло бы, какие его. пускай это будет на их не совесть. Как вам сегодняшняя Замечательно, ребята. Если бы вас было бы еще больше, я думаю, что мы бы... Была... Мы... Да, да. Мы, мы, мы бы их сегодня задушили. Но вы и так у нас были шестым игроком. У них, у них, правда, было больше, но у нас вы были шестым нашим. Очень помогли, спасибо большое. Мы вас приглашаем, ждем на следующих видео. Как бы корова на курсе. Все падали, слишком. То, что все руки? Ну, Падали. Это не потому, что не было твердой руки. Это, наверное, просто потому, что здесь, э, скажем так, была борьба. И от этой борьбы был и конденсат на полу, wow. и падали мы сами видели люди. Никто э, не думал о том, что падать или не падать. не кидались на эти мечи. Но, возможно, я же еще раз повторю, я сказал это уже телеканалу «Зик заключения», что первая четверть да, была неудачной. Возможно, ребята перегорели, возможно, э я их сильно давил ответственностью на этот матч, и они не могли никак собрать. Но дальше ребята собрались и увидели, как они играли, и они исправили положение. То есть вы считаете, что мы играли недостойно? Нет. Если честно, но там судьи не Но ну, я не могу про судьи говорить. Але... Это есть дисциплинарная комиссия, Але... которая пускает разбирается. 12, 12, 12, 12, 12. <coughs> ну, а 10, а 10 проигрывать и отыграть. То есть тут нормально, а тут вы лохи. <coughs> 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 Хорошо. Мы, мы можем поменяться с вами. Я с удовольствием буду. У ну, травма колена. Вчера, вчера, попытались, вчера попытались сделать ему инъекцию, он начал бегать, но не смог, он не может пока прыгать, надеемся, что к игре с Запорожьем он будет в строю, надеемся, я не специалист, я не врач, то есть я могу опираться только на то, что мне говорят врачи, мы надеемся, что он будет в строю понимаете какая ситуация мы ищем центрового который бы вошел в игру и нам помог просто на, сезон се сезон закинчится. на сегодня мы будем так шукать, сезон закинчится. ну хорошо у вас есть там, предложение я готов рассмотреть я вам говорю вот так что есть Но если запускай, есть запускай я чу, я <как> если есть хороший я пыталась, если есть хороший центровой то мне надо распродать всю команду для того чтобы купить его одного или или взять такого которого вы скажете зачем ты этого человека сюда привез вы без него играли лучше, потому что он вам все портит, он ненормальный человек, он плохой баскетболист. Надо просто позиции. Я понимаю, но если бы мы комплектовались в период межсезонья, этой бы проблемы не было. К сожалению, мы имеем то, что имеем. И я считаю, что мы выкладываемся на 100%. На 100. С разными оговорками можете сказать, а если кто, а если кто. Не проиграли, там бы не ошибились, там в конце забили, еще один овертайм, додавили. Я вам еще раз говорю, что мы выкладываемся на 100%. Никто не стачкует. Еще одно Как сегодня играла. <клес> <клес> ну, скажем так, хуже, чем обычно, но, в принципе, в самые ответственные моменты он нам помог. И может Желько. Ну может, почему не может? Я вам еще раз повторяю, Желька никто не выгоняет. То есть это его собственное решение. Если человек не хочет работать, то как его удержать? У вас есть? Ну, украсть семью, выкрасть его, взять в заложник. них хотя бы душу. <свеч> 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 К сожалению, как они говорят, что они работают в одном кармане, в one pocket. Поэтому я не могу повлиять на это. Я бачу тренировки, вы не что вы Опять же, это вынужденная мера, потому что у нас 9-9-9 человек бывает на тренировке. Что делать? Надо поиграть в двух сторонку. Надо поиграть тону. Ну что делать? Приходится раздеваться. Меня через 5 минут через 5 минут меня можно уже выносить ногами вперед из зала. Я благодарен. я благодарен за такое мнение о себе. Нет, я говорю, я в людей, это не так. Я двигаюсь и той часто ничего не запутать. Еще есть вопрос? Все, ребята, спасибо за поддержку еще раз. Приходите, мы вас будем ждать 26 числа -го за просмотр.